a hacer otro macrocontrol. Мгм. Да, и задача здесь вот по макроуправлению мы можем поставить защиту учения Григория Гробова, поскольку в данном случае, конечно же, это однозначно есть макроуровень. Y hoy el tema va a ser la protección de la enseñanza de Grigori Grabovoi, que esto, por supuesto, es un gran tema de macronivel. Ну, то есть в данном случае сейчас, наверное, вы знаете, что существует определенная такая работа в судах Швейцарии. Seguramente todos saben que se está haciendo un trabajo en Suiza, Инициированная стороной защиты вот, против средств массовой информации, которые распространяют клеветническую информацию о учении и о самом Григории Гробовом. donde se está defendiendo, digamos, la enseñanza de Grigori Grabovoi contra las informaciones difamatorias de ciertos medios de comunicación. Мгм. И здесь, конечно, можно брать задачу сразу более широкую, то есть защиту не только по текущим процессам в Швейцарии, но и вообще в целом в мире. Y por Ja, supuesto, no genau. Jetzt solamente bin ich trabajamos auch mit en, dabei von der Partie. ay, Als Dolmetscher versteht sich no solamente und trabajamos werde ab con sofort lo que se hace vom en Russischen Suiza, ins sino Deutsche en todo el mundo fließen. entero. Мгм. Вячеслав, минуту, я сейчас перезапущу перевод. Да, да, я сейчас перезапущу все заново. Подождите, пожалуйста, пару минут. Так, а тогда у нас некоторый технологический. Мы можем поставить управление таким образом, что мы его можем рассматривать вот именно как актуальное в отношении судебной системы в Швейцарии. Y vamos a plantear el asunto tal como es actual en este momento en el sistema jurídico de Suiza. И в целом можно рассматривать его как управление, которое, ну, скажем так, желательно, чтобы оно было распространено как защита учения вообще по отношению к любым средствам массовой информации в мире и в любых системах правовых мира. Y en términos generales sería bueno plantear este trabajo como una defensa, como una protección de la enseñanza de Grigori Grabovoi frente a informaciones publicadas por medios de comunicación en cualquier parte del mundo, en cualquier régimen jurídico. Включая также вот всю последующую бесконечную вечность, где действию вот именно по обеспечению жизни всех живущих, естественно, всегда должна быть открытая дорога. Y que alcance el mundo entero, todo el futuro infinito, donde tiene que haber un camino abierto para todos los seres vivos.
М. То есть вот сейчас я специально сказал, именно о текущей ситуации, существующей в Италии, существующей, в Швейцарии, чтобы было, понятно, что мы говорим не о каких-то гипотетических там или будущих процессах, а в том числе о том, что реализуется вот прямо сейчас. Ну, то есть именно как насущая ситуация. Me estaba refiriendo a la situación concreta en Suiza para que se vea que no estamos hablando de algo hipotético, sino de una situación real que está ocurriendo. М. То есть выходит, что задача такова, что, в общем-то, мы, получается, хотим, помочь, ответственным людям, ну, то есть вот именно в правовой системе, принять, правильное решение. То есть решение, которое будет соответствовать, в том числе и задачам, вот личным задачам этих людей на уровне их души. O sea que nosotros queremos ayudar a las personas a tomar las decisiones correctas, aquellas decisiones que se corresponden con lo que ellos escogen en su alma. И вот здесь вот в этой работе нужно понимать, что, если существует какое-то противодействие, то, не нужно, в общем-то, его рассматривать как, то, что, например, происходит случайно каким-то образом. Y tenemos que entender que si se produce una resistencia, una oposición, no tenemos que considerar que esto ocurre, digamos, de alguna manera como por casualidad. Мгм. То есть вот, любое противодействие, которое, в общем-то, существует, желательно рассматривать именно как, действие, разумное. Ну, то есть обладающее собственным уровнем там интеллекта. O sea que cualquier resistencia se debe considerar como una acción racional, una acción del intelecto, Мгм. Где оно, базируется вот именно на несущей такой основе, который является, ну, вот некий, контрвектор. То есть контрвектор, противодействующий, в общем-то, любому созидательному, движению. que se comporta como una especie de vector contrario contra una tarea de carácter creador. М. Конечно, в данном случае, используя такую терминологию, мы говорим о несколько смягченной форме. Pues estamos utilizando estos términos aquí. Но при этом нужно понимать, что здесь возможно участие вот, именно, деструктивных сил, существующих, в мире. Que son términos suaves, pero en realidad nosotros sabemos que aquí se trata de fuerzas destructivas que existen en el mundo. И вот, если задаваться вопросом и смотреть, почему, например, возникает, противодействие, со стороны там какого-то конкретного человека, ну, например, там в целой какой-то системе действия чего-то происходящего, Y si examinamos estas acciones eh, en vista de aquello que está ocurriendo, мгм, то вот, в конструкции возникновения такого сопротивления всегда, углубляясь, можно находить вот, участие как основу этого, контрвектора. o sea que en cualquier resistencia, en cualquier oposición, se puede sentir, digamos, la presencia de ese vector contrario.
Мгм. И вот при этом, конечно, раз это вектор, который действует, например, там в целом вообще, как, ну, не созидательная сила, то есть получается, что она в своем корне, в общем-то, вообще противодействует стабильности мира и развитию мира. Y ese vector contrario, pues en su raíz está actuando en contra de la estabilidad del mundo. Мгм. То вот здесь вот можно понимать, что у мира есть собственные уровни его защиты. Nosotros sabemos que en el mundo hay diferentes niveles de protección. Мгм. И в данном случае это можно наблюдать там, или рассмотреть, или познакомиться с этим через восприятие, ну вот, может быть, в каких-то ситуациях чрезвычайно, скажем так, достаточно глубоких уровнях, когда мы, например, на уровне оптики рассматриваем, ну вот, сами волновые структуры света. Y esto lo podemos observar cuando al nivel óptico vamos a ver las estructuras ondulatorias de la luz. То есть вот почему сейчас в данном случае можно говорить или там целесообразно говорить, опираясь вот на информацию о движении света и вот именно о волновом проявлении вот этого движения света. Y porque podemos apoyarnos en esa manifestación, o sea, en ese movimiento, en esa manifestación ondulatoria de la luz. М, Потому что вот любое частное, например, там какое-то действие, вот противодействие, это есть тоже в структуре, ну там и в системе оптических проявлений, это тоже волновая конструкция. Porque esa acción contraria también es una construcción de carácter ondulatorio. И вот в данном случае вот эта волновая конструкция, ну то есть вот негативно действующая, понятно, что она в какой-то момент там была организована. Y pues esa construcción ondulatoria en algún momento ha sido organizada. Мгм. И вот пока существует и действует какая-то вот эта негативная волна, всегда здесь можно рассматривать, что в мире в этот момент существует уже готовое следующее действие, именно вот управляющее действие по ну, гармонизации ситуации, вот как локальной, так и в целом для мира. Y mientras existe esa actividad, pues se está preparando también, ya existe de hecho en el mundo una acción contraria, una acción armonizadora, tanto a nivel local como a nivel general en el mundo entero. То есть вот благодаря этому можно, в общем-то, понимать, что мир, он не относится инертно к, например, там, поведению какого-то человека, там, принятым решениям, или где этот человек или группа людей, ну, предположим, она преследует какие-то, может быть, там, свои локальные частные цели, O казалось sea, бы. que el mundo no se mantiene, digamos, inmóvil, inerte ante las acciones de personas o de grupos de personas que están ofreciendo esa oposición, esa resistencia. Может быть, в каких-то ситуациях люди принимают вот, решение действовать, ну, скажем так, как бы в негативном плане, но в силу того, что, может быть, они недопонимают в целом ситуацию. Ну, то есть Pod- не имеют правильной ориентации.
Puede ser que en un momento dado las personas actúen de esa forma negativa porque no entienden suficientemente bien la situación, no se orientan bien dentro de aquello que está ocurriendo. И поэтому пока существует вот какая-то вот эта негативная волна, ну, то есть волна, идущая от негативного действия, Y mientras pues existe esa onda negativa, esa onda generada por acciones negativas, м, всегда существует встречное световое действие вот в виде уже существующей волны и в том числе даже как бы готовящейся следующей волны, которая всегда будет, пока есть и пока не расформирована вот эта вот некая негативная волна, существующая вот на какой-то определенный промежуток времени. siempre surgen y se mantienen durante un determinado tiempo, pues aquellas ondas que se oponen a las ondas de acción negativa. И вот чтобы понять или как-то рассмотреть вот эти вот э, защитные механизмы, которые существуют в мире, здесь нужно входить в природу, световую природу, природу самого света, который существует в мире. Y para entender esto tenemos que entrar, adentrarnos en la naturaleza de la luz que existe en el mundo. М, То есть где вот у этой, например, там природы света существует свой собственный волновой уровень. O sea que donde la naturaleza de la luz tiene también su propio nivel ondulatorio. М, Ну, то есть, например, там уровень может быть достаточно глубоким, но при этом он может выходить и на уровень, в том числе, как бы и обычного даже света восприятия со стороны человека. То есть, как бы выходить в том числе и за пределы э, того, что мы называем самой природой. То есть, ну, как бы на более такой уже проявленный уровень. Que puede ser muy profundo, pero puede también llegar a un nivel, digamos, natural. М, То есть я имею в виду, что в данном случае могут быть тогда не только, например, там видны какие-то процессы, где до людей доводится какая-то информация или не в силу каких-то обстоятельств начинает, например, там что-то осознавать. Me refiero a que se está dando una cierta información. М, Но в том числе существуют и вот эти вот названные световые конструкции, которые также могут быть различимы, которые как раз способствуют или ведут к формированию вот этих определенных событий, позволяющих людям принимать правильные решения, там действовать в правильном направлении. Y existen también aquellas construcciones luminosas que ayudan a las personas a tomar las decisiones correctas, hacer las elecciones correctas. М. Или снимать какой-то уровень, скажем так, привязанности или зависимости от каких-то организующих структур, ну, вот, которые организуют вот это именно негативное противодействие.
Y entonces podemos ver pues estas estructuras negativas también que están organizando esas actividades negativas a las que nos hemos referido. Ну, в том-то дело, что, скажем так, проявление негативного вот этого противодействия или там негативных сил через какого-то конкретного человека или какой-то определенный вид действия конкретного человека, он существует в течение, ну, какого-то периода. То есть это понятно, что это не может быть там действием вечным. O sea que la manifestación de esas actividades negativas por parte de ciertas personas, obviamente no puede esto durar eternamente. Esto es por un cierto tiempo. Ну, то есть в какой-то определенный момент все равно происходит вот это действие там раскаяния или там покаяния у тех людей, которые совершают вот эти вот негативные действия. Y pues existen estas personas que están realizando estas acciones negativas. И вот желательно, конечно, чтобы вот эти вот периоды негативного действия конкретных людей, они не были слишком длительными. Ну, то есть, чтобы быстрее люди выходили вот из этой ситуации зависимости. Y pues es importante que estos periodos de acciones negativas no sean demasiado largos para que las personas puedan salir de esta dependencia, digamos. И вот здесь вот есть такая особенность, что, может быть, в какой-то там период времени, в каком-то на определенном этапе какие-то люди, ну вот как задавался недавно вопрос, конкретно вчера на одном из семинаров фонда, что некоторые люди действуют, обладая вот таким уровнем как бы вовлеченности и даже энтузиазма. Y pues precisamente ayer en una clase en la fundación se ha planteado de que hay personas que actúan con un alto nivel de entusiasmo. А потом проходит какое-то количество времени, и, например, там те люди, которые были достаточно, скажем так, активны в плане противодействия, ну, они вдруг начинают уходить на какой-то бытовой уровень жизни и не реализовывать себя именно как вот люди противостоящие, ну, или lичности противостоящие. Y aquellas personas que actúan en contra, o sea, en oposición a la enseñanza, luego, pues, cuando pasa un periodo, dejan de ocupar esa posición y ya no se consideran a sí mismos como personas, digamos, enfrentadas a la enseñanza. И вот такие переходы на некую такую вот эту мирную ниву в своей собственной жизнедеятельности, да, понятно, что вот они могут быть связаны с тем, о чем сейчас было только что сказано, то есть вот эти световые уровни по расформированию конструкции противодействия.
Y pues existen esos niveles luminosos para deshacer, para desintegrar la acción contraria. Но при этом вот в ряде ситуаций здесь причина может быть вот этой, скажем так, как бы некой смены ситуации или некого такого успокоения. Не всегда есть реализация лишь только действия сил защиты мира. Y pues el hecho de que luego a veces estas fuerzas se calmen y que baje esa resistencia, То esa есть там oposición. вот это само действие контрвектора, ну, будем таким термином пользоваться, оно таково, что оно может менять само свою управляющую систему. La acción de ese vector contrario, vamos a llamarlo así, puede cambiar esa situación. Ну, то есть, вводя, например, какие-то дополнительные действия, причем где-то, например, там смещая какие-то уровни, ранее активные, делая их, ну, скажем так, более, что ли, спокойными или ну, как бы что ли, законсервированные, и при этом перенося, например, там уровень активного действия на какие-то другие лица, которые могут становиться активными. Y pues puede darse el caso que algunos como que se calman con esa actividad y se quedan como más callados y otras personas retoman esa actividad. То есть сейчас я хочу подвести к такому пониманию, что вот этот контрвектор, ну, то есть вот эти вот некие негативные силы, они находятся все время в уровне как бы активного контроля, понимания, отслеживания и ну, некого такого уровня четкого умения реализовывать стратегические и тактические уровни с определенными там смещениями и ну, как бы не то что запутывание следов, но все-таки некое такое достаточно полное, что ли, стремление реализовать многообразие действия. Y pues ese vector contrario, esas fuerzas negativas, destructivas, pues realizan de esta manera su actividad. Но опять же, понятно, что в этом случае возникает, ну, скажем так, эффект неожиданности, и сторона, например, там защиты может быть не всегда готовая к возникновению каких-то новых обстоятельств, которых, например, в предыдущий момент или даже, например, там вчера не было. Y puede existir también un factor de un acto, una manifestación inesperada que el momento anterior todavía no existía y pues surge de pronto.
Ну, то есть, получается, понимая, например, вот такую работу организующего центра, ну, вот этого негативного, Y, y con respecto a esa actividad de ese нужно centro понимать, что нужно negativo, учиться реагировать и воспринимать, анализировать не только, например, там, как бы текущие какие-то действия, которые, например, там более или устойчиво проявлены, но и в том числе учиться видеть смену сигнала, который идет с той стороны, ну, то есть управляющего сигнала. también hay que aprender, o sea, no solamente hay que ver su acción del momento, sino aprender a ver la señal que viene desde su control. И в данном случае это позволяет нам, ну, то есть вот нашей стране своевременно организовывать управление, предположим, даже не давая порой вызревать какому-то негативному событию или там включению людей в какие-то активные негативные действия. Y esto, por nuestra parte, hace posible que no demos tiempo a que más personas se incorporen en alguna acción negativa. Поэтому для управленца, который хочет и может работать вот на уровне того, как и вот действует вот этот праведный свет, ну, вот о котором сейчас только что было сказано, O sea, aquellas personas que realizan controles y tienen la posibilidad de trabajar a favor de esa luz correcta de la que hemos hablado antes. По сути, получается, нужно вставать в позицию некого диспетчера, то есть где он постоянно находится в взаимодействии с очень многими информационными потоками, которые, причем еще, как я старался сейчас объяснять, они обладают очень высоким уровнем подвижности на самом деле. Es importante que, digamos, se organicen contra estas acciones que registran una movilidad bastante alta. И вот тогда может возникать вопрос, а как же, собственно говоря, отслеживать такие тонкие моменты, которые, может быть, еще неправильны в каких-то действиях? Ну, то есть, когда мы говорим именно о уровне управления, который еще существует, например, там как некое информационное движение. O sea que hay también hay niveles de control que representan movimientos de carácter informacional. И вот в том-то и дело, что когда человек, например, там принимает решение здесь работать на стороне света, он может реализовать такую работу, что все эти информационные потоки он может быть, ну, буквально как бы подвязывать, в том числе и на себя. То есть выполнять действительно уровень как бы диспетчерского действия. O sea que aquí las personas que trabajan en el lado de la luz pueden participar en esa actividad dirigiendo en parte también hacia sí mismo esta luz, o sea, actuando como una especie de controladores, podríamos decir si acaso.
И вот тогда происходит управляющее действие, идущее от человека не только, например, на уровне каких-то логических там действий или, там, например, там, юридических шагов, но и в том числе духовное управление, то есть там, где работает душа и дух этого человека. Y entonces las personas no solamente participarían en esta tarea a nivel jurídico, digamos, para dar pasos de carácter jurídico, sino también a nivel espiritual. И вот здесь вот нюанс такой. Тот, кто работал плотно на линиях защиты, он знает, насколько, скажем так, утомляющей может быть эта работа. Y quien haya trabajado en la línea de la defensa sabe hasta dónde ese trabajo puede ser agotador. Ну, то есть вот порой уровень нагрузки может быть достаточно серьезный. И вот здесь как раз состоит момент, что принимая такое решение, ну, то есть идя вот на такие, может быть, там миссионные шаги, нужно ставить еще одну задачу, то есть уметь быстро восстанавливаться. Y lo que hace falta precisamente por eso es aprender una cosa más, recuperarse, digamos, rápidamente de ese cansancio. И вот дело в том, что мы сейчас вообще должны говорить о работе любых управленцев, которые, может быть, на первый план выводят задачи именно макроуровня, но не всегда или там не своевременно беспокоятся о своем собственном здоровье. Y tenemos que hablar de que hay personas que trabajan, por ejemplo, con el tema de la macrosalvación, pero no siempre se ocupan de su propia salud. И вот на самом деле это достаточно серьезная проблема и как бы достаточно часто встречающаяся ситуация. Y esto es un problema que se da muchas veces, en muchas ocasiones. Мгм. Когда, например, там управленцы считают, что, ну, сейчас приоритетной задачей является, например, там обучение других или, например, там постоянно управляющие действия, ну, в плане там защиты каких-то созидательных проектов и там или мира в целом, и при этом работу по самим себе они откладывают на потом, то есть на какое-то последующее будущее. O sea que hay personas que, por ejemplo, consideran que ahora lo más importante es trabajar, digamos, en determinados proyectos, atraer más y más gente y el trabajo con ellos mismos, o sea, el autocuidado, digamos, lo van a dejar siempre para más tarde. И вот часто люди, например, вот в подобных ситуациях, они рассматривают таким образом, что, ну, вот по здоровью сейчас ситуация, ну, например, ну, там более-менее достаточно нормальная, ну, то есть, скажем, там как бы терпимая. Y pues hay casos cuando la situación que se genera, digamos, es más o menos, vamos a llamarlo tolerable. И вот в том-то дело, что если, например, там человек начинает откладывать ситуацию восстановления себя, там, своего здоровья или своих сил на какие-то последующие уровни будущего, вот этот вот эффект давления на его здоровье, понятно, что он может иметь ну, все более и более, например, там, прогрессивный эффект. Y entonces si esas Ну, то personas, есть негативный, который растет в своем прогрессе.
Sí, siempre dejan su propia salud y su propia recuperación para más tarde, pues el efecto negativo puede, digamos, agravarse, acumularse. И вот получается, что если здесь человек, ну вот как бы отмахивается от самого себя, ну то есть вот от задач работы по своему здоровью, Y si la persona pues no hace el trabajo necesario con su propia salud, то вот здесь вот нужно обратить внимание тогда вот на ту составную часть учения, которую мы определяем как обеспечение гармоничного развития. hace falta prestar atención aquí a aquella parte de la enseñanza que, donde se hace referencia al aseguramiento del desarrollo armonioso. И вот это вот гармоничное развитие, о котором мы там говорим постоянно, как в том числе определенная составляющая, ну то есть или там равнозначная составляющая задачи макроспасения, Y nosotros consideramos ese desarrollo armonioso como una parte integrante de las tareas de macrosalvación. м, она подразумевает, что гармония должна быть не просто, например, там в мире, в уровне взаимодействия каких-то составляющих этого мира, но и гармония должна быть прямо в отношении здоровья каждого конкретного человека. И вот этого управленца, который отмахивается от самого себя, в том числе. Y ahí se entiende claramente que esa armonía no solamente debe estar o crearse en el mundo, sino dentro de esa persona concreta que siempre aplaza, digamos, la tarea de ocuparse de su propia salud. М. И вот здесь получается, что в таком случае, если не реализуется вот определенное положение по гармоничному развитию, то в целом здесь сама схема, то есть вот этот, сама конструкция гармоничного развития, она становится иной, то есть не той, о которой мы, которой, в общем-то, мы должны стремиться. Pero si esa tarea no se resuelve, pues la propia tarea del desarrollo armonioso se vuelve como diferente, no va a ser aquello mismo que nosotros estamos tratando de lograr, lo que es nuestra, digamos, aspiración. Oh. М. И это, опять же, все потому, что в данном случае все составляющие учения, они являются, скажем так, равнозначными. И здесь нельзя что-то, например, там выносить там в более как бы значимый уровень, а что-то, например, там занижать в значении. Y pues no se puede dejar que ciertos elementos de la enseñanza pues vayan perdiendo su importancia, su significado con esas acciones. И вот тогда, опять же, нужно понимать, что здесь речь идет, например, не только о том, что, ну, там человек, например, там должен все-таки, ну, скажем, там уделять, например, там достаточное количество для сна или, например, там соблюдать там правильный даже режим питания. No solamente nos estamos refiriendo a que las personas pues tienen que prestar atención a tener un régimen de sueño normal, satisfactorio, una buena alimentación. Ну, то есть есть вполне понятные какие-то моменты, связанные там с поведением человека или там образом жизни. Но кроме этого, здесь возникает еще задача, в том числе и управления в отношении здоровья. Pues aquí surge, digamos, la tarea de controlar también la esfera de la salud.
Ну, то есть, предположим, если все-таки существуют какие-то, может быть, нагрузочные системы, связанные с перемещением в пространстве, то есть, например, там частые переезды, там перелеты, может быть, какой-то плотный график вообще самой работы. O sea, si hay dificultades, por ejemplo, con ciertos movimientos de un lugar a otro o con el propio régimen de trabajo que esa persona realiza. И если, например, там не удается, ну, скажем так, все-таки приводить к некой обычной стабильной норме образ жизни, то, ну, как минимум тогда на этом этапе, предположим, там, когда высокий уровень плотности, нужно реализовывать управление по помощи для своего тела, в целом организма и здоровья. Y en estas condiciones actuales densas, digamos, hace falta realizar controles para mejorar el estado del organismo en su Мгм. conjunto. И вот получается, что я сейчас описываю, по сути, две задачи, которые нужно поставить в управление. То есть первое – это макроуровень защита и распространение учения. И второе – это забота о своем собственном здоровье, то есть поддержка его. O sea que aquí hay dos tareas. Primero es de macronivel, el de apoyar la divulgación de la enseñanza y por el otro lado, pues cuidarnos, digamos, a nosotros mismos. М. И вот, предположим, там пока у человека, ну, может быть, на определенном этапе еще не развито достаточно высоко, ну, например, там точное видение. Cuando la persona todavía no ha desarrollado, digamos, una visión suficientemente precisa. Тем не менее, все-таки вот есть задача реализовывать вот этот план, значит, тогда выходит, что здесь нужно переводить управление, ну вот на данном этапе, как бы что ли больше там, где реализуется, ну, в том числе, например, там душа и дух человека. Pues aquí hace falta, digamos, prestar mayor atención a aquellas áreas donde se realiza, por ejemplo, el espíritu y el alma de la persona. Где одновременно в этой работе обязательно же, конечно, будет происходить и уровень развития сознания, где сознание должно понимать и осваивать, ну, скажем, вот эти вот уровни там, доступа к информации и работы с этой полученной информацией. Y, por supuesto, el desarrollo de la conciencia, donde la conciencia va a aprender a acceder a esa información y a trabajar con ella. И вот эту работу можно сделать в очень четком таком технологическом варианте, Y este trabajo se puede realizarlo en una variante tecnológica muy где precisa. можно сделать вот такую выборку в информации, состоящую из трех сфер. Se puede escoger, digamos, la información que consiste en tres esferas. М. Где этими сферами как раз и будут являться. Ну, то есть, например, там первая сфера – это логическая фаза сознания. Lo primero es la fase lógica de la conciencia. Второе – это сфера духа. Lo segundo es la esfera del espíritu. И третья сфера – это сфера души. Ну, то есть все эти сферы – это есть структуры его собственной личности. Y luego tercero, pues la esfera del alma, o sea que se trata de las diferentes estructuras de la personalidad.
Но при этом желательно, чтобы вот эта работа была еще более технологически, скажем так, определенной, или ну, существовала как тот уровень, который дает нам возможность осуществить более тесный уровень взаимодействия души, духа и сознания. Y esto tiene que ser una actividad que pueda asegurar, digamos, un trabajo conjunto, digamos, entre el alma, el espíritu y la conciencia. И вот тогда лучше и выше по уровню значимости управленческого ресурса будет, если мы не просто выделим, например, там сферу логической фазы сознания, а вот того сознания, которое является реализованным, ну, то есть осуществляющим, реализующим какую-то работу. Entonces, no solamente hace falta escoger, digamos, la fase la fase lógica de la conciencia, sino aquella parte de la lógica que está realizando el trabajo concreto. А тогда для духа это будет сфера реализованного духа. Y entonces, para el espíritu, esto va a ser la esfera del espíritu realizado. А для души сфера распространения души, но именно распространение в ту область, где реализуется сознание человека и где реализуется дух человека. Y en el caso del alma es el área donde se esparce el alma, donde se realiza la conciencia y el espíritu. То есть получается, что вот, например, они действительно, вот эти три сферы самостоятельны, но при этом, конечно же, они взаимосвязаны. Вот в этом уровне реализации и распространения, о чем сейчас было сказано. O sea que estas esferas, por supuesto, son separadas, son independientes, pero están interconectadas en su acción de la cual hemos estado hablando aquí. И вот тогда, если, например, мы захотим, ну, скажем так, определить для себя, что значит не просто мое сознание или там логическая фаза сознания, а что есть реализованное сознание. Y entonces tenemos que tener claro qué significa no solamente la fase lógica de la conciencia o mi conciencia, sino la conciencia realizada. М, То в данном случае вот в этой концепции, когда мы говорим об этих трех системах личности, структурах личности, выходит, что реализованное сознание – это то сознание, которое осуществляет контроль за тем, как дух и душа распространяются в какие-то области, где они реализуют управление. O sea que esto es, o sea, la conciencia realizada es aquella parte de la conciencia que, digamos, se está haciendo como una especie de control una vez que el alma y el espíritu hayan realizado, digamos, su movimiento, se hayan esparcido, se hayan distribuido. М, То есть не какая-то, например, там случайная активность нашего сознания, потому что там задач или, например, каких-то логических уровней может быть много, а вот именно там, где есть четкий уровень организующего действия, вот и реализуемого действия от души и самого духа человека, O sea этого que конкретного. ahí aparece, digamos, la actividad de organización en cuanto a la acción del alma y del espíritu.
Ну, то есть в итоге получается, что из множества задач, которые могут существовать у нашего сознания, мы говорим, что мы выделяем именно то, где наше сознание смотрит на работу души и духа. O sea que cuando estamos hablando de las tareas de nuestra conciencia, se refieren a aquella situación cuando nuestra conciencia mira hacia el espíritu y el alma. Ну, опять же, например, там, с точки зрения их участия души и духа вот в этой задаче, то есть вот по защите учения, ну, то есть включая в том числе вот эту юридическую среду, и работа по своему здоровью, то есть умение своевременно восстанавливаться, то есть умение вообще регенерировать там органы, клетки, ткани, то есть весь спектр по здоровью. Desde el punto de vista de la participación del espíritu y del alma, por ejemplo, en el ámbito jurídico y también la capacidad de, digamos, restablecer el cuerpo, reforzar los órganos, etcétera. И вот если у вас есть эти две задачи, например, вы действительно ставите перед собой и хотите их осуществлять, O sea, si nosotros tenemos esas dos tareas que nos planteamos y que queremos efectivamente realizar, то, конечно же, здесь вы можете понимать, что ваша душа и ваш дух включены в эту работу. То есть сознание не может быть изолированным и только лишь якобы одно оно было включено в эту задачу. То есть всегда дух и душа здесь будут принимать очень активный уровень o sea, tenemos que участия. saber que nuestro espíritu y nuestra alma están ya incorporados, participando en ese trabajo y siempre están, digamos, tomando parte a un nivel muy alto en esta actividad. И вот тогда та сфера, которую мы ставим перед собой или выделяем как сфера духа, причем было сказано реализованного духа, Y entonces esa esfera que nosotros colocamos delante de nosotros mismos es del espíritu realizado. все-таки это будет тот дух, который участвует не только вот в этих задачах, а это всегда уровень работы, ну, скажем так, более широкий или такая общая система реализации духа во всех его проявлениях. Y esto es como un sistema general de la realización del espíritu en todas sus manifestaciones. Ну, то есть, а где дух реализован? O sea que estamos aquí hablando del espíritu realizado. Но, во всяком случае, вы знаете, что все объекты мира, какие бы ни были, я имею в виду физические, в любом случае это есть уровень материализации, то есть, и причем материализации объединенного уровня духа Бога и духа человека.
Sabemos que todos los objetos del mundo constituyen un nivel único de la materialización del espíritu divino y del espíritu humano. Ну, то есть, предположим, когда вы смотрите на горы или, предположим, там на море перед собой, или просто под ноги видите землю, или ваше физическое тело, это есть в том числе продукт превращения духа, ну, духа, например, там Бога, духа, созданных душами других людей, и в том числе это и ваш дух, реализованный здесь. Все, что находится перед вами. O sea, si miramos cualquier cosa que está delante de nosotros, una montaña, el mar, la propia tierra, todo esto es como un producto realizado por el Espíritu de Dios y el Espíritu de las personas. Но есть еще такое понятие, как реализация духа в живом плане. Мгм. O sea, esto es como la realización del Espíritu en el plano de lo vivo. То есть там, где в данном случае дух, ваш дух, он одухотворяет вот эти вот внешние объекты или там какие-то события, делая их бесконечными. O sea, Бесконечными там по существованию, бесконечными по развитию. ahí donde el espíritu hace los eventos infinitos, y eso se refiere a nuestro espíritu también. То есть вот здесь вот понятие реализации духа, оно включает то, где дух уже реализован в чем-то, то есть есть конечный результат, и где дух находится в действии реализации, то есть он осуществляет работу. O sea que el concepto del espíritu realizado es ahí donde ya el propio espíritu está realizando el trabajo. И вот чтобы, например, как-то определить для себя, не просто, например, поставить сферу и сказать, что это реализованный дух, а чтобы это как-то в том числе и ощутить. Y para realmente no solamente decir, sino ser capaz de sentir también lo que es el espíritu realizado. Чувственно это можно воспринимать как свободу духа. То есть ведь дух же это как раз и есть то, что, осуществляя реализацию, находится в свободном действии. Esto se puede sentir como el espíritu libre, o sea, la realización de ese espíritu en toda esa И вот, actividad, esa предположим, там, если человек acción. находится в состоянии страха или, может быть, там какой-то подавленности, то и состояние духа в этом случае может, естественно, страдать. O Ну, sea, то есть sí. быть в уровне меньшей, что ли, свободы, в некой вот как бы связке с эмоциональным состоянием человека. O sea, si la persona, por ejemplo, entra en un estado de miedo, de preocupación, entonces también el espíritu lo sufre, o sea, eso afecta el estado del espíritu también.
Мгм. И вот тогда вот эта вот внутренняя свобода самого духа, она будет там, где уже достигнута какая-то цель, или там, где дух реализуется, то есть эта цель достигается, то есть действительно происходит работа, то есть происходит реализация духа. Y donde se lleva a cabo ese trabajo, pues tiene lugar la realización del trabajo, o sea, la realización del propio espíritu. М. И вот получается, что здесь дух в том числе работает же не только с внешними объектами по отношению к нему, он реализует еще работу в своем собственном внутреннем пространстве, там, где наращивается уровень, опять же, его собственной свободы внутри него самого. Y aquí el espíritu no solamente trabaja con los objetos externos, sino también con su propia estructura interna. Мгм. И вот заметьте, предположим, у вас происходит разрешение какой-то ситуации, которая, например, ну, была таковой, которой вы занимались, которая, предположим, там она требовала какого-то выделения времени. O sea, por ejemplo, supongamos que nosotros tenemos o tuvimos alguna tarea de la cual teníamos que ocuparnos y eso exigía una cierta inversión de tiempo. И вот, например, ситуация разрешилась. Ну, наверняка вы можете отмечать, что в этот момент вы испытываете состояние легкости, ну или там, например, возросшей свободы, потому что понимаете, что вам сейчас дальше этим уже можно не заниматься. Y entonces sentíamos como un cierto alivio, una cierta alegría, porque nos dimos cuenta que ya no había necesidad de seguir ocupándose de eso, de seguir trabajando en eso. М. Да, и дух в том числе, получается, реализовав какую-то задачу, он обретает следующий уровень свободы для того, чтобы ему делать что-то следующее. Y poder, digamos, alcanzar un nuevo nivel de libertad para poder emprender alguna otra tarea, o sea, la siguiente tarea que toca. И для духа это происходит в том числе и потому, что он не просто зачастую связан с Богом, а он практически находится в постоянном, непрерывном контакте с Богом. Y esto tiene que ver también con el espíritu, porque el espíritu está constantemente en contacto con М. Dios. И поэтому получается, что вот с этой позиции дух все время находится в каком-то действии, получается в какой-то реализации. Y desde ese punto de vista, pues el espíritu siempre está, digamos, envuelto Мгм. en И вот alguna тогда как раз actividad. я хочу подвести что, к такому пониманию, что речь даже, когда мы говорим сейчас о здоровье и о защите, например, там жизни, ну там учения, это та работа, где мы работаем с тем духом, который мы воспринимаем как реализуемый вот в очень широком или вообще в общем плане по отношению ко всему спектру тому, что происходит. Y cuando nosotros trabajamos con la defensa de la vida y de la enseñanza, pues lo estamos haciendo en un plano totalmente amplio. М. То есть получается, что дух реализуется в любых бесконечных системах. O sea que el espíritu se realiza en cualquier sistema infinito. Ну, например, система жизни, она же бесконечна. O sea, por ejemplo, el sistema de la vida es un sistema infinito. Мгм. И поэтому участие духа, например, там в защите жизни или в распространении информации о жизни, или в уровне там, где мы строим жизнь гармоничную, это абсолютно четко тот уровень реализации духа, который всегда есть в нем. То есть наш дух всегда в это погружен, включен, всегда в этом проявлен.
O sea que nuestro espíritu siempre está presente, siempre se manifiesta, siempre participa en todo lo que tenga que ver con las tareas de la defensa de la vida. Мгм. Поскольку, например, там, мы говорим сейчас все-таки о вечной жизни, то для вечной жизни же, опять же, это то, что мы рассматриваем опять с учетом, например, там, вечного существования тела. А, соответственно, тогда речь идет и о вечном здоровье этого тела. А тогда и дух проявлен в этой системе как бесконечный. Ну, то есть бесконечная защита тела, бесконечный уровень наращивания возможностей восстановления здоровья или ресурсов, ну, или вообще потенциала даже. O sea, cuando nosotros hablamos de la vida eterna en el cuerpo físico, pues ahí también está siempre todo el tiempo participando el propio espíritu para asegurar la salud y la capacidad de, digamos, de regeneración, de restablecimiento de la salud del cuerpo para siempre, infinitamente. М. А душа в данном случае тогда это вот та система вот в этой конструкции, которая распространяется туда, где реализуется дух и где реализуется сознание. Y entonces el alma es aquella estructura que se extiende hasta aquí donde se realiza el espíritu y donde se realiza también la conciencia. То есть это не какие-то отдельные там самостоятельные задачи души, а именно те, которые сопряжены с тем, что сейчас, в настоящий момент осуществляет душа, и что все осуществляет дух, и параллельно с этим, что осуществляет сознание. O sea que el alma no viene con tareas específicas, con tareas aparte, sino participa en la solución de aquellas tareas que ya están realizando también el espíritu y la propia conciencia. И вот сама эта работа, она, скажем так, и делается, в общем-то, достаточно быстро, и практика небольшая, но вот пояснение к этому, оно такое, каковым сейчас оно было дано. То есть здесь есть вот эти уровни деталей, которые нужно все-таки понимать, учитывать и vкладывать в работу. Y este trabajo realmente no es difícil ni es largo, pero hace falta previamente explicarlo de la manera que ha sido explicado aquí. И вот в итоге тогда получается, что мы ставим перед собой? Ну, например, там первая сфера, сфера логической фазы сознания, реализованного сознания, где она находится, ну, предположим, там в размерности где-то до 15 сантиметров, ну, то есть такая, которую очень легко рассматривать. O sea que lo primero es crear la esfera de la fase lógica de la conciencia realizada a una distancia de unos, perdón, en un tamaño de unos 50 centímetros, o sea, para que sea manejable, digamos, fácil de manejar. Мгм. И можно выделять цвет, ну, то есть это будет бело-серебристый или, может быть, с некоторым таким золотистым оттенком.
Y se puede seleccionar, digamos, la luz que va a ser de color blanco plateado con algunos matices dorados. Сфера духа такого же размера. И тоже можно брать вот именно бело-серебристый цвет, но без оттенка тогда золотистого. La esfera del espíritu va a tener el mismo tamaño y también va a tener color blanco plateado, pero esta vez sin matices dorados. И сфера души именно, опять же, такого же размера. То есть они все могут быть именно, ну, как бы, что ли, равнозначные с точки зрения возможности взаимодействия с ними. Y la esfera del alma, prácticamente las tres esferas pueden ser, digamos, idénticas o del mismo valor desde el punto de vista de la interacción con ellas. И поскольку сфера реализации, ну, или распространения души — это не сама как таковая ткань, ну, или субстанция души, которая часто видна как голубой или там синий цвет, чистый. Y si nosotros muchas veces vemos la luz del alma como una luz azul, de un color azul puro. М. Да, и вот поскольку все-таки это сфера распространения души, то в данном случае она также может быть, ну, то есть лучше, если, например, она будет той же цветности, как было сказано, то есть бело-серебристой. Y entonces mejor que la esfera del alma también tenga color blanco plateado, como hemos dicho. М. И тогда желательно, чтобы вот эти вот сферы, которые выделены, ну, то есть их, получается, стоит задача не создания, а выделения, потому что вот эта реальность, эта работа души, духа и сознания, она существует. Entonces aquí nosotros no estamos creando realmente esas esferas, sino las estamos como seleccionando, como resaltando, porque todo esto ya existe de por sí. И желательно, выделяя их, достигать вот определенной их стабильности. Ну, то есть, чтобы, например, они там были на одном уровне, не осуществляли какого-то передвижения, и даже чтобы не было, скажем, там какого-то их наложения. Ну, то есть, чтобы она каждая воспринималась самостоятельно. Y es necesario que las tres esferas sean percibidas de forma independiente, que cada uno tenga su lugar y ninguno se coloque, digamos, delante de otra. И вот когда мы достигаем стабилизации, ну, то есть устойчивости восприятия, Y entonces vamos a confirmar, digamos, la estabilidad de nuestra percepción. Вот теперь уже можно брать сферку, ну, то есть нечто более маленького размера, которое тоже сферообразно. И это в данном случае будет, например, первая, а затем вторая задача. Y luego vamos a tomar una esfera más pequeña con la que hacemos la primera, la segunda tarea.
М, Ну и, конечно, мы действуем здесь пошагово, то есть, например, там проводим работу с одной задачей в полном цикле, то есть осуществляем перемещение вот этой маленькой сферки задачи, ну, например, защита учения, введенной в сферу сознания, и где мы двигаем ее по диаметру, ну, то есть вот по самому большому внутреннему как бы пути или траектории, переводя во вторую сферу и далее в третью. Ну, то есть сознание, дух, душа. O sea que como primera tarea vamos a partir de la esferita pequeña, de ahí pasamos a la esfera de la conciencia, del espíritu y del alma. М, То есть простота работы заключается в том, что она сама выглядит буквально как такая механическая работа. То есть движение маленькой сферки задачи вот через все эти три сферы просто последовательно. Y esto puede parecer un trabajo mecánico, significando el movimiento de la esfera pequeña por las esferas más grandes. И вот на выходе из третьей сферы, то есть когда мы заканчиваем это движение, как раз мы здесь и получаем решение своего вопроса. Ну, то есть реализацию, реализуемость, запуск процессов, которые запускаются в том числе от вас, от вашего сознания, от вашего духа, от вашей души по защите жизни, по защите учения. Мгм. Y así llevamos a cabo la realización del trabajo que pasa a través de nuestra alma, de nuestro espíritu y de nuestra conciencia, todo ello con respecto a la protección de la enseñanza. Мгм. И далее тогда вторая задача с тем же уровнем внимательности, подробности, включенности по здоровью. То есть, опять же, сферка, э, где есть, в которой и есть задача восстановления здоровья или там умение восстанавливать здоровье. Y luego, pues la segunda tarea se va a hacer con la esferita pequeña que también tiene la, digamos, la tarea o la capacidad de restablecer la salud. Мгм. То есть работа выглядит как механическая, было сказано, но тем не менее, по сути своей, она бесконечно духовная и в том числе душевная. O sea que el trabajo se realiza como si fuera algo mecánico, pero en realidad es infinitamente espiritual y del alma. Пронаблюдайте свое тело. Vamos a observar nuestro cuerpo. Ну, просто переходите на такой мягкий, спокойный уровень вообще работы, то есть там, где вы не торопитесь, там, где вы не замедляетесь, где вы оптимальны. Vamos a mantenernos en un nivel tranquilo donde no tenemos prisa, no estamos preocupados, estamos tranquilos.
Смотрите, как реагирует тело, как оно в том числе сразу же начинает организовывать вас самих. Ну, то есть все структуры вашей личности. Y vamos a ver cómo reacciona el cuerpo y cómo empieza a organizar todas las estructuras de nuestra personalidad. Пронаблюдайте свое дыхание чувственно. Vamos a observar nuestra respiración y la sensación que da. Отмечайте, как растет ваши возможности реагировать на собственный вот этот растущий чувственный уровень и где он проявляется, даже, например, по отношению к тому, как вы просто наблюдаете за своим дыханием. Vamos a ver cómo aparece ese nivel de sensaciones, ese nivel sensorial, mientras nosotros estamos prestando atención a nuestra respiración. Третий момент, пронаблюдайте ваши энергии, то есть то, как вы находитесь, например, в энергопотоках. Y la tercera tarea es observar las corrientes energéticas. Совершите касание извне по отношению к своей собственной эмоциональной области, где сосредоточены эмоции или хотя бы их проявления. Vamos a tocar desde fuera aquella área donde se acumulan nuestras emociones o sus manifestaciones al menos. И вот, в частности, как раз и наблюдайте, как, например, нарастает уровень легкости и свободы. Y vamos a ver cómo crece esa ligereza, esa sensación de libertad. А значит, в этом случае вы как раз и реализуете более высокий уровень свободы вашего духа, и тогда ваш дух более реализуем. Y como estamos realizando un nivel más alto de la libertad de nuestro espíritu, y así el propio espíritu se realiza con más facilidad. Перетекаете своим восприятием в пространство вашего же мышления, Vamos a pasar con nuestra percepción al espacio de nuestro pensamiento. пронаблюдайте бесконечность этого пространства. Vamos a observar la infinitud de de este espacio. И вновь переходя на восприятие тела, подтверждайте свою осознанность, то есть там, где вы помните ваши задачи, Y vamos a confirmar que estamos actuando con plena conciencia, que sabemos cuáles son nuestras tareas. и поскольку вы, в общем-то, находитесь в этих задачах, и в том числе в большом количестве других задач, но те, которые являются вашими духовными уровнями реализации и духа, и вашей души, Y estamos pues en la realización de esta tarea y de las tareas de nuestro espíritu y de nuestra alma. и при этом вы включены в эти задачи осознанно, Y por eso nos incorporamos en la solución de estas tareas de forma consciente. тогда вы не создаете, а лишь просто выделяете вот эти вот три сферы.
Y entonces nosotros no creamos, simplemente destacamos, resaltamos las То есть tres сфера esferas. реализации вашего сознания, ну, как мы говорили, диаметра 15 сантиметров, белого, бело-серебристого цвета, может быть золотистым оттенком. La de la conciencia, que va a tener como un diámetro de unos 50 centímetros y un color blanco plateado con ciertos matices de color dorado. То есть там, где существуют не просто задачи вашего сознания, а там, где ваше сознание осуществляет контроль за тем, как ваша душа и ваш дух распространяются вот в эти области, которыми нужно осуществлять управление. Y vamos a ver cómo nuestra conciencia realiza el control de aquella área donde se mueve nuestro espíritu y nuestra alma. То есть как бы самый высокий гармоничный уровень действия вашего сознания. O sea, como que es el nivel más alto y más armonioso de la acción de nuestra conciencia. Вторая сфера – это сфера реализации вашего духа, то есть там, где вы ощущаете состояние удовлетворенности того, что существует внутри самого духа и его действия. O sea que es como es ahí donde sentimos esa satisfacción que viene de nuestro espíritu y de su acción. И рядом третья сфера, которая не пересекается с первыми двумя, то есть не накладывается, находится самостоятельно рядом. Y luego la tercera esfera que está separada de las dos anteriores, está a su lado. То есть сфера распространения вашей души в те области, где работает ваш дух и ваше сознание. Donde donde la propia, donde el alma se distribuye, se esparce por el área donde están trabajando la То есть там, conciencia где y ваша el душа espíritu. осуществляет как бы авторский контроль по отношению ко всем задачам, которые изначально и существуют, как рожденные в вашей душе. O sea que el alma está realizando como una especie de control de autor sobre toda esta actividad. И при этом наращивает уровень еще и самостоятельности, самостоятельной деятельности и для вашего сознания, и для вашего духа. Y pues aquí están realizando una actividad autónoma, independiente, también la conciencia y el espíritu. И берите первую задачу в виде маленькой сферки, то есть защита учения, защита жизни в средствах массовой информации, непосредственно сейчас в Швейцарии. Защита, например, опять же, учения о жизни во всех средствах, не только в судах, но и в средствах массовой информации. Y vamos a tomar la primera tarea en forma de una esferita pequeña que tiene que ver con la defensa de la enseñanza, la protección de la enseñanza, que es a la vez también la protección de la vida tanto en el ámbito jurídico como en general en los medios de comunicación masiva. С учетом того, что происходит сейчас и на все последующее будущее. Tomando en cuenta todo aquello que está ocurriendo ahora y en el futuro. И просто спокойно как бы перемещаете вот эту сферу задачи по диаметру первой сферы, то есть сферы вашего сознания, проходя через ее центр.
Y vamos a pasar ese objetivo, o sea, esa esferita pequeña, por todo el diámetro de la primera esfera, o sea, la de la conciencia. То есть действуйте видя или действуйте, ну, скажем так, исходя из вашего намерения, то есть как бы ощущение того, что вы это контролируете. Partiendo de nuestras intenciones y de nuestra sensación de que tenemos todo esto bajo control. Переводите в сферу вторую, то есть сферу реализации вашего духа. Vamos a llevarlo a la segunda esfera, a la esfera de la realización de nuestro espíritu. Причем вы можете отмечать, насколько здесь отличается реакция вот этой задачи, то есть другое ощущение при перемещении. Y vamos a ver qué distinto se siente aquí el propio movimiento que la vez anterior. Может быть другой уровень легкости движения, другой уровень насыщения. O sea, es otro nivel de ligereza, de movimiento. И переводите эту же сферку этой задачи в третью сферу, то есть сферу распространения вашей души. Y vamos a llevar esa tarea, o sea, esa esferita pequeña a la esfera de nuestra alma. Где на выходе вы как раз получаете решение этой задачи, то есть там, где запускаются механизмы, но теперь они запускаются в том числе и от вас. И там, где вы в том числе можете продолжать участие в этой реализации. Y entonces aquí se logra, digamos, la realización de esa tarea y esa realización parte desde nosotros también, o sea, nosotros también participamos en la realización. И, возможно, да, и, возможно, вы можете отмечать, что вы как бы увеличиваете активность работы вот этих трех сфер Y puede ser совершенным que действием. sintamos que con nuestra propia acción estamos como reforzando la acción de estas tres esferas. Имея тогда вот этот выросший уровень активности, ну или вообще таковой, какой он есть, берите вторую задачу, то есть работа по вашему здоровью. Y pues con ello vamos a pasar a la segunda tarea, o sea, al trabajo con nuestra salud. Задача того же самого размера, я имею в виду с точки зрения восприятия ее масштаба Y геометрического. desde el punto de vista de la percepción de su volumen, parece que esa tarea es del mismo volumen, del mismo tamaño que el anterior, que la И anterior. перемещая то есть двигая вот эту задачу через первую сферу, даже можете, например, отмечать, как, например, реагирует ваше тело на такую работу, на такое движение. Y vamos a mover esa esferita por la primera esfera grande y vamos a ver cómo reacciona nuestro cuerpo a ese movimiento.
Выводя из первой сферы, вводите в сферу вторую эту же задачу по вашему здоровью. Luego, después de la primera esfera, pues vamos a llevar la esferita a la segunda esfera grande, Также проводя через центр, то есть по диаметру. pasándolo a través del diámetro entero de esa esfera. Может вновь начинать формироваться усиление светимости сферы, с которой вы работаете, и самой маленькой сферки, которую вы проводите. Y se está reforzando, se está intensificando la luz de aquella esfera con la que estamos trabajando e incluso también de la esferita pequeña. И вводите в третью сферу, которая также находится, имея свое собственное, ну, скажем так, размещение, расположение, опять же, устойчиво. Y vamos a entrar en la tercera esfera que tiene su lugar también estable. Само перемещение здесь может обладать чрезвычайно высокой легкостью и чрезвычайно высоким уровнем удовольствия, получаемого от этого действия, от этого управления. Y el propio movimiento puede ser extraordinariamente ligero en este control. И вот на выходе как раз здесь можно получить вот этот максимум решения вашей задачи. Ну, то есть, где она входит в уровень ее реализации. Y И в aquí том числе vamos. определенного, может быть, даже уровня решения каких-то элементов по вашему здоровью, то есть уже разрешение. Ahora vamos a ver diferentes elementos de la solución de ciertas situaciones de salud. O sea, ya llegamos a la solución. И на выходе мы можем заканчивать эту работу. Y al salir, pues podemos terminar este trabajo. Работа делалась по материалам, но здесь нетрудно догадаться, метод распространения души. El trabajo de donde se ha extraído este método. Да, в область реализации духа и сознания. Материал был прочитан 20 декабря 2002 года своим Григорием Крыловым. Es del 20 de diciembre del 2012, creo, por Спасибо Grigory всем за Levodoy. работу. Muchas gracias a todos por el trabajo, Всем переводчикам за включенность. el trabajo de los traductores. И посмотрите, а возникает ли вот у вас сейчас состояние все-таки удовлетворенности от того, что вы сделали? Y vamos a ver si sentimos como una sensación de satisfacción con lo que hemos hecho. Ну, то есть отмечайте в том числе вот вашу собственную реакцию, ну, я имею в виду эмоциональную, чувственную, в том числе реакцию на уровне вот конкретно самого духа, души